Добрый день. Я поздравляю нашу область, наш край с таким знаменательным событием, как десятилетие. За 10 лет конкурс, в конкурсе участвовали больше 5000 именно предприятий и их руководителей. Это была работа не только оргкомитета, очень много волонтеров, очень много статистов, независимых экспертов приложили свои усилия. Это и архитекторы, и художники, это и люди социальных служб, это и представители образования, именно которые занимаются, работают, учатся, имеют дипломы и статусы. Собирались коллеги на протяжении полугода, это 26 экспертов. Из 45 номинаций 45 минут, мы сейчас имеем уже 35 лауреатов. Это люди в своей области, достигшие результатов, уровня, имеющие возможность реализовать свою жизнь ради работы или ради общественного блага. На данный момент мы знаем, что церемония состоится 29-го, это среда. Это будет великое событие, приглашены киевские гости, достаточное количество прессы пресса будет со всей Украины. Мы будем презентовать не просто лауреатов, но и нашу область. К этому знаменательному дню мы имеем список наших лауреатов и людей, которые готовы поддержать, прийти на это мероприятие. Это первые лица предприятий или же просто достигшие своего уровня или получившие звание предыдущие годы лауреаты. Я предлагаю всем присутствовать, понять, насколько значима наша область в рамках Украины, насколько серьезно работают наши благодейные общественные организации, в том числе и «Люди на руку Приднепровья» подключилась к этому движению. Мы имеем собственный ресурс – это благодейный фонд. Верховная Рада поддерживает нас. Сейчас на данный момент все наши областные… Областные рады МАЮТ Зверниня, Верховные рады Петримот нас. Мы будем делать этот благотворительный проект постоянно, регулярно. Ресурсы наши не безграничны, поэтому все гости и лауреаты участвуют в этой благодиной акции. Вот. Шесть месяцев мы поддерживаем детей в зоне АТО. Это оргкомитет, это волонтеры, дети, которые уже попали на территорию Украины, наши дети, это дети-сироты, они нами полностью снабжаются. То есть лауреаты, гости и мои друзья, и наши коллеги, и жители города поддерживают детей в зоне АТО. Этому и будет посвящена 10-я юбилейная церемония «Помощь детям Украины». Я хотел бы вначале выразить благодарность за признание и доверие, которое мне оказали. Я хочу сказать, что я горжусь, что я живу в Днепропетровске, где город, который дал стране немалое количество выдающих личностей. Я люблю наш город, люблю Днепропетровск. А с детства меня учили, если любишь, то любовь нужно доказывать делами. Поэтому этому, скажем так, принципу я этого принципа я придерживаюсь и в своей жизни тоже. Меня когда, меня когда спрашивают как можно добиться успеха, уважения, признания, доверия? Я отвечаю очень просто. Первое ⁇ нужно помогать людям. Когда мы помогаем человеку, который просит помощи, мы протягиваем руку помощи, мир вокруг нас меняется мир становится краше вокруг нас. Второе, нужно созидать. Именно созидая, мы как личность развиваемся, именно созидание дает успех, дает развитие, духовное развитие человека. Пример созидания является громадской силой, это организация, где собрались активные часть нашего э, города, то есть жители, которые ведут более активный образ жизни, которым абсолютно не без разницы, в каком они городе живут, которым не без разницы, завтра в каком городе будут жить их дети. Э, громадская сила уже более 8 лет помогает. Днепропетровскую, решать вопросы, начиная от ЖКХ до ремонта дорог, начиная от благоустройства до помощи ветеранам, ветеранам нашим. Мы делаем очень много, но объединив наши усилия, мы могли бы сделать еще больше. Поэтому я сегодня призываю всех люди всех горожан, которым не безразлично будущее нашего города, будущее своих детей, присоединиться к нам, вместе мы сделаем наш город красивее, благоустроен более благоустроенным и комфортным для жизни, ну, скажем так, европейским городом. Искренне благодарен организаторам конкурса человек года. Могу сказать, что о себе. В настоящий момент я представляю нашу область, Днепропетровскую область, в Совете адвокатов Украины. Это орган адвокатуры, который занимается общей координацией работы адвокатуры по всей Украине. И действует он между съездами адвокатов Украины. То есть фактически наша область мне доверила представлять ее интересы в центральном органе управления адвокатурой, если можно так сказать, координации, скажем так, потому что управления в адвокатуре нет. Вот, это ну, скажем так, очень приятная миссия и почетная миссия. О себе могу сказать, что я родом из Днепропетровска. Город наш очень люблю и со своей стороны стараюсь тоже прикладывать, скажем так, максимум усилий для того, чтобы он развивался в, скажем, и, ну, то, что касается, скажем, программ, в которых принимал участие, это программы экологического.